Перед нанесением эковаты мы выполнили все подготовительные работы. Укрепили изоляцию и обработали все стыки для герметичности. Теперь наносим эковату от Биоват. Это экологичный утеплитель, который надежно удерживает тепло и служит десятилетиями. После крыша полностью утеплена и защищена от холодов и грызунов. Такой подход обеспечит комфорт и экономию на отопление на долгие годы.